Друзья, привет! Сегодня быстро покажу вам, как отключить надпись на фото или так называемый водяной знак на фотографиях, которые сделаны на камеру телефона от Samsung. Сейчас я покажу вам эту надпись. Вот она. Снята на Galaxy и так далее. Вообще по умолчанию эта функция отключена, но если она включена, ничего страшного. Открываем камеру и нажимаем на шестеренку. Опускаем страницу вниз. И находим строку «Водяной знак». Отключаем. Надписи больше не будет. При необходимости эту функцию можно включить. Это уже по вашему усмотрению. Если вам помогло это видео, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, оставляйте свои комментарии.